Друзья, приветствую вас. Это очередной выпуск аналитической программы «Лав о главном». Скандал с гагаузским флагом продолжается. На этой неделе в Вулканештах прошел митинг, на котором потребовали отставки примара Николая Пасмак. Это стало следствием скандала с отсутствием флага Гагаузии в день визита премьер-министра Дарины Рычан в Вулканешты. Примара Николая Пасмак сразу обвинили в предательстве гагаузского народа и распространили информацию о том, что якобы в день встречи он вынес флаг Гагаузии, заменив его на флаг Европейского Союза. Я встретил, показал, в каком помещении это будет. Все. Каждый занимался своим делом на данный момент. Но вчерашний инцидент, как вышло, что господин примар, выходя с кабинета, взял флаг, вышел гагаузский, поменял на европейский. Официально могу заявить, что это ложь. Кому-то это, конечно, очень интересно. Я понимаю, что за последний год я неудобный человек на сегодняшний день. Да, как у нас принято говорить у определенных лиц. Примар социалист Пасмак. Понимаете? Все прекрасно понимают, что на сегодняшний день примары, они не политичные. Может, они при поддержке, как мы говорим, от партии социалистов приходили. Но примар, когда вступает в свой мандат, он начинает заниматься хозяйством. Они занимаются политикой, как у нас сейчас пытаются в информационном СМИ поменять и сделать так, что наши люди путаются и не могут понять, что происходит сегодня. Никакой флаг я не вытаскивал наш флаг автономии. Я морального права не имею, так как я житель Гагаузии, я гагаузский, в первую очередь я примар города Вулканешты. Выяснилось, что флаг Гагаузии из зала вынесли по распоряжению кишиневской делегации. Однако пресс-секретарь правительства Даниэл Воде это заявление опроверг. Все организационные моменты контролировала территориальная государственная канцелярия. Глава госканцелярии Камрад Сергей Чернев разъяснил ситуацию, сказав о том, что данную ситуацию и скандал раздули сторонники беглого олигарха Шора. То, что, считай, с этим флагом, шоровцы, тут в основном подняли кипиш шоровцы. Да. Вот так вот. В чем проблема Шора? Шора проект не состоялся. Нету аэропорта, нету дешевого газа, нету 500 миллионов вливаний вот сюда. И был бы этот флаг, не был бы этот флаг там, обязательно бы все равно они до чего-то бы зацепились и что-то сделали. Над Примарией стоял флаг Гагаузии, флаг, государственный флаг нашей страны Молдавии. Вот они этого не заметили, им нужен был именно этот флаг здесь. Даже скандал, короче. Да, им нужен был скандал. Даже было когда-то, я не помню, по-моему, здесь в госуниверситете стоял флаг Гагаузии, стоял флаг Евросоюза, стоял флаг Молдавии. И тоже тогда подняли шум, а почему флаг стоит Евросоюза. Вот и все. Хотя европейскими грантами все пользуются, и все да. Мы ими живем, и пользуемся этими грантами. Председатель городского совета города Вулканешт Георгий Капущулу утверждает, что утром флаг был на месте, но позже его убрали. Представители правительства Республики Молдова заменили флаг Гагаузии на европейский и флаг Молдовы. И два флага, и молдавский, и гагаузский, лежали на столе, где сидит секретарь городского совета, когда мы проводим заседание городского совета. Мне стало удивительно, что шум поднялся то по гагаузский флаг, но они там бросили и молдавский флаг. Они пришли со своим, два флагштока были пустые, и два флага стояли на столе. Значит, они пришли со своим флагом молдавским государственным и с европейским, сняли оба наших флага. Николай Пасмак в рамках передачи «Лав-зона» выразил уверенность, что скандал с флагом – это политическая манипуляция, направленная лично против него, как неугодного примара. Да, господин спикер, то, что сказал, что это бандитские методы, он мог бы приехать и это сказать в лицо господину Рычану. Он не должен был это публиковать. И то, что господин примар бандитский, они что, видели, что как господин примар вытаскивал флаг, они также... Какой-то умный деятель на данный момент. Вы понимаете, эта реакция пошла цепная. И эта реакция получается 1, 2, 3. У нас в Вулканештах есть такое трио, которое на сегодняшний день им дали команду, вот они опубликовали. На сегодняшний день ни видео, ничего нет. Я не имел такого права в первую очередь делать. Я этого не делал. Да, мы сегодня, я говорю, разбираемся. Господин спикер, я не говорю, что позвонить. Приедь, пожалуйста, поговорите, кто видел, как это делать. Значит, им это выгодно делать. Понимаете? Вместо того, чтобы заняться, узнать, какие проблемы населенного пункта, как развивать населенный пункт. Занимайтесь политикой, но примаров не суйте в эти вещи.
Примары не должны заниматься политикой. Как один из моих коллег сказал на сегодняшний день. Говорит, вы не хотите, но нас туда внедряют. Пусть региональная власть разберется с центральной властью. Пусть наладят отношения. Потому что они не могут наладить отношения, а виноваты кто? Виноваты примары населенных пунктов. Примарам больше нечем заниматься, только политикой осталось заниматься. Потому что сегодня, когда, приходя ты как избранный народом, должен объяснять, что ты делаешь, ты должен людям после этого сказать. Люди будут задавать вопрос, вы чем занимаетесь? Никто не продавал Гагаузию. И никто не собирается. У нас есть, была и всегда будет наша Гагаузия. Это пусть думают те патриоты на сегодняшний день, которые уходили налево-направо. И я не пришел, и я думаю, ни один из моих коллег, никто из нас не собирается ни продавать, ни вытаскивать флаг. Вместо того, чтобы занимались ерундой, пусть займутся нормальными вещами. И я думаю, что на сегодняшний день наши люди это осознают. В том, что ситуация с исчезновением гагаузского флага – это провокация, также уверен и председатель городского совета Вулканеш Георгий Капучуло. Он создал ситуацию искусственно созданным скандалом. Я считаю, 100% провокация, потому что смысла не было. Другое дело, кто увидел, что я снял, и сразу поспешили в ТикТок выступить, что Пасмак снял и вынес флаг, занес его Евросоюза по флагу. Но это... Они должны ответить за это, потому что я уверен, что ни одного доказательства не будет, то, что Пасмак вынес флаг. Почему? Потому что этого не было. Выступил председатель райадминистрации, он тоже выступил благодаря этим тиктоковским лже-информации. Но я видел, что они подготовились к этому, знали, потому что мгновенная реакция. Глава администрации никогда нигде не ходит, не выступает, а тут сразу выступать. И я сегодня опять видел, каждый день ходить по судам, не заниматься делами автономии, а только сейчас вспомнили, что кто-то флаг снял, чуть ли подписи собирает, чтобы в отставку примар Пасмак. Да не выйдет у них ничего, потому что началась работа, которую мы... Вслед за скандалом с флагом власти Гагаузии приняли решение усилить контроль за правильным использованием официальных государственных символов Республики Молдова и территориальных символов АТО Гагаузия. Друзья, наш очередной выпуск «Лав о главном» подошел к концу. Не забывайте подписываться на наши платформы через социальные сети. Благодарим вас за внимание. Всего доброго. До свидания.